мангалов и каминов из кирпича. Он разработал специальную технологию ракетной тяги. Представляете, ракетной тяги в открытых топочных системах под названием «Двойной зуб». И сегодня ему будут ассистировать студенты Майкопского государственного технологического университета и студенты строительного Адыгейского педагогического колледжа. Ну что ж, друзья, это... Добрый день, друзья! Вам меня хорошо видно и слышно? Помашите руками, да. Отлично, вижу, что хорошо. Начнем. Позвольте представиться. Меня зовут Борзов Олег Михайлович. В течение ближайшего получаса я проведу мастер-класс «Технология кладки открытой топочной камеры» вместе со своими помощниками студентами. Будущие строители. Студентка Майкопского государственного технологического университета Фарид. Будущие архитекторы. Студенты Адыгейского педагогического колледжа Александра, Ирина и Диана. С ребятами приехала их преподаватель Оксана Юрьевна. Она помогает с презентацией, и у нее есть информация по поступлению в эти образовательные учреждения. Как самому сложить мангал и у кого научиться технологии? Знакомьтесь с Михалычем. На своем YouTube-канале он рассказывает о разработанной им технологии ракетной тяги «Двойной зуб». По его проектам кладут мангалы и камеры по всему миру. Шамотный кирпич есть двух основных маркировок – ША и ШБ. А и Б – это ГОСТ требований к размеру и плотности, а также класс по качеству и жаропрочности. ША выдерживает температуру до 1700 градусов, ШБ до 1600 градусов. Для кладки топочных камер можно использовать несколько видов огнеупорных кирпичей. Верхняя плоскость задает вектор направления дыма к трубе камина. Партнер моего мастер-класса фирма «Основин», которая предоставила материалы для проведения мастер-класса. Они находятся по соседству в здании экспоцентра во втором павильоне, павильон место номер 415. На этом мастер-классе мы будем использовать смесь «Основин». Существует много разновидностей печных смесей «Основин». Они отображены на слайдах. МП-800. Преимуществом марки МП-800 является работа в тонкий слой от 2 до 5 мм за счет грамотно подобранной гранулометрии кварцевого заполнителя. Что людей так вот примерно представляют, как наносится огнеупорный раствор на кирпич. Став кирпич на вот так вот. Пусть пока стоит. Давайте посмотрим теперь, как правильно наносить огнеупорную смесь на шамотный кирпич. Для этого сначала надо кирпич смочить в воде. Ну, можно просто с плоскости, на которой будет наноситься смесь. Надо смочить. Следующий этап. Надо загрунтовать поверхность. Тщательно загрунтовать всю склеиваемую поверхность. Загрунтовать, то есть тщательно втирать смесь в кирпич, чтобы усилить адгезию раствора и кирпича. Да, втирать до полости. Вот. Теперь лишний раствор весь срезаете мастерком. Полностью, чтобы кирпич был чистый. Срезаете. Прямо убираете. Кирпич нарисованный. Выглядел. Ставим прижали. И кирочкой дискутируем. Для чего стучат кирочкой по кирпичам? Во-первых, для того, чтобы выдавился излишний раствор. И для того, чтобы все пузырьки воздуха, которые находятся в смеси, они также вышли. Чтобы у нас поверхность была однородная, без
воздушных турбин. А теперь мы продемонстрируем неправильная технология нанесения шамотной смеси над краем. Здесь, вот видите, остановит, чтобы реклама не нужна, держи. Но вообще, по идее, должно вот так вот произойти. То есть он просто раз и оторвался. Но видите, компания «Остановит» качественно выполняет свою работу. Ну и здесь вот. Вообще наносят для демонстрации на 3 кирпича, чтобы усилить эффект склеивания с ассистентом. Мы теперь переходим к видеопрезентационной части моего мастер-класса. Посмотрим видеоролик, как обрабатывать кирпичи, какие инструменты для этого требуются, чтобы ваш камин стал эксклюзивом и эксклюзивом. Требуется специальное оборудование. Это так называемые стойки для ушей, для болгарок, проще говоря, стойки локтиков. Что, друзья, вы посмотрели сегодня конструктивные особенности топочной камеры, своими глазами увидели, как правильно наносить клей на огнеупорный кирпич, узнали, с помощью какого оборудования можно наточить кирпичи, чтобы ваш камин стал эксклюзивным. Изучайте технологию печного ремесла, учите скетчап и осваивайте компьютер. И вы станете современным печником, который идет в ногу со временем. А поможет нам в этом канал Пламя. До встречи на моем канале Пламя. Всего доброго. Спасибо вам. Спасибо огромное. Для вас сегодня выступал печник Олег Борсук. Он сегодня рассказал вам о секретности технологии невероятной кладки открытой топочной камеры. А следующая на очереди у нас презентация премиум-класс, строительный лайфхак, механизация. Как честно и больше зарабатывать. И почему именно Грако.